Всем привет, с вами Ярик. И сегодня я сниму свой обзор на вот такой вот кошелек. Вот, вот так вот, чтобы вы больше не переворачивали. Вот такой вот кошелечек. Такой вот кошелек. Тут монетки. А вот тут уже большие деньги. Ну, что сказать, кошелек я нашел. Он лежал там на улице. Монетки у меня уже тут деньги есть, лежат. Буду носить его, может. Тут для карточек есть специальные. Вот. И для всяких таких визиточек. И тут есть для визиточек. Ну, кошелек достаточно хороший, мне нравится. Кожа такая хорошая, держать удобно. Поместится в сумочку в маленькую. Так что, ну, может кому-то отдам по электронной почте. Ну, наверное. Может быть, напишите в комментариях, кто хочет. Ну, вот такой вот кошелек. И с вами был Ярик. Всем пока.